наши сборы. Смотрим. А судьбы такой сюрприз, ты теперь внутри, турист. Здесь еще не все маршруты пройдены. У тебя в Дубае друзья, только нам туда нельзя. Будем отдыхать. А ну-ка помашите мне все. На байдарках нас течением унесло. Мне не утонуть. Тебе стало жарко, я выдам тебе. Катя, опасно. Плывем на каноэ, Амуру и Папи, а вокруг все родное. Активней веслом греби. На тебя присел комар старого ты. Кошмар! Некуда надеть наряды модные. 2 недели на плаву, осознал я наяву. Не полюбишь ты походы водные. По реке на байдарках нас течением унесло. Чтоб тебе стало жарко, я выдам тебе весло. Плывем на каноэ, Амуру и Папи, а вокруг все родное. Активней веслом греби, активней. Греби. Греби отсюда. Очень красиво. Все было довольно удачно, и вниз по течению вод с несвойственной легкостью удачно и спускался байдар-хоровод. И словно игрушки из ваты неслись над землей облака, и тоном слегка виноватым, и тоном слегка виноватым дождь в ноты слова облекал. И кажется, стоит проснуться Еще у нас у есть края рыбаки. бегущей воды. Вон они там на той Сможешь стороне. легко прикоснуться к страницам, хранящим следы тех далей, что ныне далеких, людей, что приходят во сне, пока не отмерены сроки, пока не отмерены сроки такой мимолетной весенней. Раздернешь сосен пляже мечтами и песнями. Мы каждый вздох наполним, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И словно пугаясь чего-то, река загибала круги, и чудились за поворотом мне взмахи знакомой руки. И как ни крути, но выходит, что истина все в воде. Чтоб И я это... может в одном переходе, всего лишь в дневном переходе, а может и неведомо где. Вот совсем недавно прошел верховой пожар здесь. А будет видно, как? Вот тренированный товарищ, сразу видно. Ну как вам горочка? То не вечер, то не вечер, а мне малым мало спалось, мне малым мало спалось.
Молодец. Ой, да во сне привиделась мне мало спалось. Обратная дорога. Ой, да Ну как, во товарищи сне первооткрыватели, первопроходцы? привиделась